Сотрудники ГАИ остановили водителя за превышение скорости. Затем, так как это произошло на пешеходном переходе, оштрафовали его за парковку в неположенном месте. Затем за неснятую тонировку наказали его изъятием номеров, после чего оштрафовали за езду без номеров. Мы увидели в салоне у нарушителя два пассажира, ему инкриминировали нелицензированный частный извоз. Затем в автомобиль нарушителя по роковой случайности врезался грузовик вследствие чего легковушка пересекла двойную сплошную линию, за что водитель также был наказан. Кроме того, из-за полученных травм нарушитель не смог включить аварийный сигнал, что по закону тоже наказуемо. Как сообщают в пресс-службе ГАИ, в данный момент мужчину продолжают штрафовать, несмотря на то, что он давно без сознания. Вы посмотрите на него, он вообще неадекватный, как такой за руль сел? Когда общая сумма штрафа мужчины достигла 180 тысяч рублей, Оперативники переключились на приехавшую к месту происшествия машину скорой помощи. Полицейских заинтересовали подозрительные таблетки, порошки и использованные шприцы, найденные в салоне. После чего для свидетельствования у экипажа была изъята медсестра.